хочешь завязать шнурки, не бойся, это пустяки. Берешь шнурок, петля, крючок, о чудо! Вышел узелок, сначала нужно их стянуть, потом продеть и захлестнуть. Петля, крючок и вот ботинок не спадет. Вперед-назад, туда-сюда, вот ловкость рук, вот это трюк. Зайчи уши, изящный бант, крути что хочешь и будешь прав. Петля, крючок и вот ты можешь хоть в полет. Петля, крючок и вот шнурок не подведет.